взял под небольшую реставрацию холодильник ЗИЛ Москва 61-го, по-моему, года. Холодильник после дедушки, снял обшивку двери и вот что увидел. Очень много хабариков, чинариков, окурков и бычков, что в целом одно и то же. Фирма Дукат, не знаю, даже есть сейчас такая, нет, может быть уже и не существует ее. Сидел дедушка на кухне и вот в это отверстие засовывал бычки. Немножечко еще сюда он их запихал. Хорошо, конечно, что стекловато не горит, то было бы весело.